Ну дай дядько проверь, как зробили тихосмотр. Вам далеко надо будет ехать? Далеко. Молдова, Германия? Да, да. Ну а дядько проверь, как сделаем тихосмотр. Тихосмотр пройден, присаживайтесь, девушка. Пройден нормально. Затом? Да, пойдем. Счастья, здоровья вам! С наступающим Христовым! Э! А -а -а! Куда а -а -а! поехали? Да, поехали. тут хорошо. Да хорошо! Что ты что хочешь? Поехали. Поехали. А что ты давай, не привез пожрать? Давай. Что ты, блядь? Давай, что вы не привезли? Ни полочку, ни хуя, борща какого-то! Будет борщ! Вася, что ты хочешь? Да что ты очкуешь? поехали! Куда поехали? Да не я тебя сейчас туда Падай, Гонишь, шо, да? Ты шо, нахуй, Головы, Ты Это да, уже авангард, да, да считается да, получается. Это если 7 километра ехать, вот, вот это да, у вас психогляд. Да. А чем вы там занимаетесь вообще на этом? Тихосмотр, делаем сертификацию автомобилей, принанных за границу, делаем у -у -у. страховку, зеленую карту, если вам надо выехать. Все, мы так делаем. Так за границу сейчас часто люди выезжают. Тоже. Вот, ребята, седьмого километра, когда едете с правой стороны, тихогляд, вот здесь заправка Татоил. Это получается авангард, да, район. Да, это авангард, улица Ангарская, 19. Ангарск... Вот. Ангарская 19, ребят. Вот. вот смотрите, заезжаете, пацаны приехали. Михайловича забрали с леса. Тихогляд вот сюда. И сколько по времени долго делать? Минут 20 делаем. По-быстрому, да, да, все, все по-быстрому, ребяточки. Михалыча привезли на техосмотр на МТ сюда, и надо будет спросить, а мотоцикл могу я сделать? Да, конечно. Тихосмотр мотоцикла. Можем. Страховки, да. техосмотры, ребят. Кому... Это мой первый ходок, ребята, за полгода. <свят> <свят> Михалыча отшельника, благодаря пацанам, приехали из леса, забрали. Куда мы сейчас едем? На Одессу? Съем. Я понял, что на автосъемле. я понял, что у тебя контора серьезная, автосъемная. Это в Одессе находится? Ангарска, Ангарска, сейчас едем в Одессу Ребята, пацаны приехали Михайловича с лесом Сказали, сейчас накормят, напоят Вы меня во сколько завезете туда? Так Мне дорогой. надо еще кабана жарить сегодня да? Вечером завезем Все. Ребята, всех с наступающим Рождеством Ребята, и Старым Новым Годом Счастья, здоровья Кстати, девушка, вы не ищите серьезные отношения? Не, я серьезно, я в лесу живу, и мне там нужна помощница, нет, курей патрать, курей туда-сюда. Говорит, залетайте Михалычу Восьмерки в ТикТоке. Подписано. Подписано? Да. Такая добрячка простая, видите, какая девчонка подписана. Предписано. О, по лесу видно добрячка. Да, в нет, может, какой-то холостой нормальный пацан, только не таксист, потому что таксисты, это, ну, они сегодня одна, завтра другая, третья, понимаешь? что вы про Ира рассказываете, чем вы тут занимаетесь вообще? Что, мы делаем техосмотр, зеленую карту, топограф устанавливаем, делаем да. Я понял. что, что тебе сможет... надо, мы тебе сделаем. Я понял, ты шо, на мотоцикл сможет мне сделать техосмотр? Без проблем. И вот ему я на нем смог ехать. Без проблем. Вот, малюфашолка пошли там в стоят, ты понял? А, так там, там, ой, вот они хотят Михалыча на понял, что у меня страховки нет, нет. Не не <рек> у меня страховки у Я? Я? все, там все будет нормально, на берегах Но а в то в Любашовке меня останавливают постоянно. А что еще делаете? Тихо смотрим, зеленая карта, Рай, да? сертификацию, пригнал к нам машину, загнал, мы тебе сделали да. сертификацию, поехал, поставил ну, Слушай, сестра сейчас хочет ехать за границу в Германию, говорит, там да, какие-то, блядь, будут, ну, короче, тоже щемят, понял? Надо тихо смотреть, за да, границу. Все это к нам, приезжай, сделай. За границу с выездом, да. да. Страховку, зеленую карту, мы тебе все организуем. Ничего прикал, себе. Седьмой километр, это Одесса, да? Да. Одесса, да. ребят, седьмой километр, Ангарская 19, Авангард, да? Все, приезжай, все сделай. Пойдем посмотрим, что у пацанов тут есть, что за оборудование. Какое новое видео, которое серьезно, а это для чего вообще? Это ролики провязать. Для Проверяем чего это возьмут систему автомобиля? А? Проверять тормозную систему автомобиля. Ну, а явно для чего такая большая? Смотреть утечки там, протечки автомобиля. Я понял. А это что такое? Шо, ты без мозгов получается, Нет. Ты сказал, что это мозги. так у тебя, а у тебя мозги есть? Здесь мои мозги а, я понял. Шапка такая хорошая. Ни хера себе. Шапка в двери пошли. Ни хера себе. Идем посмотрим, что тут у пацанов за оборудование. Так, да вы что, о, что за номера? Мне на мотоцикл надо номера, Вася, а вы тут что, не мог сказать, что вы номерами занимаетесь? Все, так Также мы делаем дубликаты номерных знаков. Дубликатами тоже, вы, да, занимаетесь. Да. да если человек находится, как я, там, Коды, Макатолс, там, Измаил. Отправляешь нам техпаспорт, мы тебе изотавливаем новую почту. Ну, Я-то когда-то заказывал тоже, да, именно номера. Тут без проблем. Я все. понял, а это что за станок? Все, тут мы красим номерные нужны знаки. Продавливаем. Я понял. Добрый день. вы типа кассир, да, сидите, бабки считаете. Пацаны тут суетятся, тихо приноси будущее. А? Приноси будущее. Я понял, чем вы занимаетесь тут вообще? Всем. Тихо Зеленая карта. Ангарская 19, да, Одесса. Одесса, ребят, седьмой километр, в ангар, залетайте к пацанам. А сколько по времени? Можно за часа два-три сделать тихосмотр? Быстрее. Если человек, допустим, утром проснулся, умылся, думает поехать в Молдову, ему надо тихо выехать. Заехал к вам по пути, это ж по пути, правильно? И сколько по времени? 20-15 минут. Слышишь, Фрайер, а ты чем тут занимаешься, фраерок? Ты что, не видишь? Устанавливаем тахографы. Я понял. Кому ты трусишь? Какой тахограф в Украине, блядь? 200 гривен дал и поехал дальше, если тебя остановили. 17500. За что 17500? Ладно, тахограф надо за границей, за границей. Что такое вообще тахограф? Это типа, чтобы человек ложился спать, ехал по времени? это электроконтроль, ну... Водителя как он какое у него движение не нарушает ли он по закону э, время своего ты думаешь в Украине это кто-то соблюдает за границей, соблюдает. может соблюдать за границей соблюдает, в Украине вон ну, сутками пацаны ездят на фурах Нет. усыпают на фурах сколько аварий по, по Украине все, по Киевской трассе как не едешь. Пепси Кола, вот недавно ехал в Киев, фура нахуй полностью, говно, Пепси Кола валяется. Они пацаны работают круглосуточно нахуй. А кто-то думает, что пацаны курят, пьют, они работают круглосуточно. Дома семья, трое, четверо детей, кормить надо, дальнобойщики работают круглосуточно. А ты им, получается, подставу делаешь, голова, голова ты силиконовая она. Получается, да. 17 тысяч, чтобы не платили. А, слушай, подожди, так получается ты наоборот экономишь из ней бабки. Ну, да. Они делают у тебя Таховра и не платят потом взятки. Потом правильно? да, и штрафы не получают. Просто если полиция останавливает, нахуй, если он круглосуточно работает, если у него нету определенных ну, да. документов, да. то он получит штраф. А да, и может 17 тысяч не дать, а может на лапу дать там 300-400. Я думаю, не помогут. А ну, ребят, кто дальнобойщики, напишите в комментариях, взятки еще берут или уже не берут. Кто хочет сделать тахобра, Ангарская 19, 7 километр, авто 7, правильно? Конечно. Все. Ты трусишь, какие полчаса? Да приезжай сам, проверь. Слушай, машина с Китая едет сколько? Два ребят, напишите, сколько машина едет в Китае, полтора-два месяца, пацаны говорят, за полчаса делают сертификацию, потом ставишь номера, делаешь страховку, страховку тебе смотрят, тоже на карту, выезжай, -то. Я понял, страховку тебе тоже у вас можно сделать. а да, он раз, он раз, А номера, если надо, дубликаты сделать. Тоже у нас. по новой почте все, как пас, мы делаем, все да, по любым желает. вопросам, ребят, Техосмотр, страхов... страховка, э, потом все. Зеленая карта, сертификация, торговля, Техосмотр автобусов, грузовиков, все в транспорта. Керасия, крутой, крутой, крутой блядь, сервис, ребята Сразу все есть, шапка упала. Знаете сколько эта шапка стоит, Вася? Бесценная, вот, запомните, автосем, ангарская 19, авангард. Нужно спешить! Подожди, Шу, реально сможешь мне обижать? Давай! Да ну, ну! Нихера ну себе, нах ты сильный! Мы все сильные, нах ты Да? Что, у вас много тут работает? Много, ну, в Нормально племя. платят? Да, не обижают. Все, нормально? Да. Сыночка? Тысяч... 30-40 Тысяч платят в месяц? Больше. Что, серьёзно? <связывая> Конечно. Нихера себе. А чем вы тут занимаетесь вообще? Страховка, Страховка тихосмотр. На мотоцикл можно сделать икосмотр. А да. Да не ли только на мой, сейчас весна на появится. Любой Слушай, на много на есть мотоцикл. дальнобойщиков. Сейчас много есть дальнобойщиков, ребят. Сейчас э, не дальнобойщиков, а мотоциклистов, которые за границу едут путешествовать. Да, Через два месяца уже весна они могут приехать, у вас техосмотр, страховку сделать, да? А дальнобойщики на фуру, что же делаете? Не только, слушай, вы делаете сертификацию не только на легковые машины, на грузовые тоже, если я КАМАЗ куплю, на КАМАЗе приеду. Тоже можно сделать. на КАМАЗе Да? Ты блядь. Смотри в камеру, а не на меня. На камеру смотри, людям расскажи, а не мне. Клоун, блядь. Михалыч! А, шо? Шикрон, как ты тихо смотришь, делаешь, блядь? Там что все течет, что там, там Капает машина, ты сказал тихосмотр тут ты делаешь. Это да, кондиционер, наверное. Это же электрик. Причем тут кондиционер? Капает вода вниз. Ну, так это с трубки, с кондиционера капает. Ну да. Я говорю, ну, как ты тихо смотришь, делаешь. Да На все у нас нормально, не переживай. Слушай, а что она без номеров? На сертификацию приехала. Что за сертификация? Ну, что, что, она только приехала с Китая? Да. А что, у вас тут и сертификация есть? У нас все есть. И техосмотр. И техосмотр, и техосмотр и сертификация, все. А если за границу человек хочет ехать? он проходит техосмотр и сразу. Шо, а? сразу какой адрес? Придет. Какой у вас адрес? Ангарская 19, Амангарс. Одесса, да? Да. да Одесса, да. ребята, Ангарская 19, седьмой километр. Ни хера себе ни хера. А вот это что такое, вижу, тоже это тоже компьютер, тут то то а? Это то же самое, как и такой линии. Потому что тут две линии. Это для этой линии, это для этой линии. Ни хера, это что быстрее, что, а это чтобы работа быстрее шла, чтобы принято долго не ждать. Я понял. Сюда заезжает не только легковая, грузовая машина, а, да? И все мы быстренько. Я понял. Кому, ребята, надо страховка, зеленая карта, тихосмотр с выездом за границу, обращайтесь, седьмой километр, Ангарская, 19, Авангард, ребят, 15-20 минут. Собрались, вчера сидели, пили водку, блядь, дома с мужем или с соседом. Хотите поехать нахуй за границу, заехали по пути, 15-20 минут сделали тихосмотр, страховку и погнали куда хочешь, чтобы взятки не давать. Хотя за границей, наверное, взятки не берут, а все ты знаешь, блядь, не бей, вот его, блядь. А иди сюда, а ну не, ты... не, не, сюда не, иди сюда, иди. А все. Алова, ты кого там хотел багажник закинуть? Вадима. Вадима? А? А? А, Таксист заехал делать осмотр, блядь. Я протаксовал 15 лет. Приус заехал тихосмотр делать а ну напишите в комментарии что реально таксисты делают часто таксисты приезжают да, конечно они не так они уже тоже надо тихосмотр. Так как нет ни налоговые таксистов никто не щимит зачем делать тихосмотр что а? Да зачем? Ребят, напишите в комментарии, вы когда-то видели, чтобы таксисты делали тихосмотр? В Киеве, я знаю, там налоговая, таксисты работают официально. В Одессе не ни налоговая, ничего. Взял заказ, сделал заказ, допустим, за 100 гривен, 20% заплатил 20, 20 гривен конторе, которая дает вам э, заказ. А тут, я не знаю, таксисты заезжают, делают техосмотры, страховки, зеленые карты. Кстати, может он заехал сделать тихосмотр, потому что едет за границу? Ну да. Да? да? А у вас что, техосмотр с выездом за границу? Конечно, по Украине, если вы за границу. Да? да. Зеленая карта, страховка. Ангарская 19, Авангард, ребята, седьмой километр, залетели 15-20 минут, я теперь понял, это, наверное, этот таксист взял какого-то лоха жирного в Молдавию, нахуй, за 300-400 за баксов, потому что не, не заедет таксист делать их осмотр, никогда, нахуй, они жадные, сука, шаурмой давятся, как я, нахуй, я же сам таксист, сам давился шаурмой, блядь. У меня капаны чище ездят, чем эта машина. Что, тоже приехал на тихосмотр? Да, это типа, депутата машина. Да не они, депутат приехал да, на тихосмотр. Да что ты трусишь? Ресничку. Ребята, напишите в комментарии, вы где-то слышали, чтобы депутаты делали тихосмотр, страховку, зеленую карту, ребят. Что, реально депутат оставил машину? Да отвечаю. Ни хера себе, слушай, что да. он хочет сделать мне? Сертификацию поставить на учет, видишь, она на транзитных номерах. Я радость. понял, страховка, да, зеленая карта, походу поедет чилить Буковель. Я сначала на мойку поедет. А, на мойку, потом Буковель, депутат. Они к ней раз Слушай, ребята, если кому надо страховка, тихосмотр, автосем, вот. Зеленые карты собрались ехать в Молдову, за границу, Германию, правильно? Слушай, ваши зеленые карты, тихосмотр, сколько она действует? два года, зеленая карта на такой срок, который вы можете пожелать. Что вот, можно на месте сделать? От двух недель до года. До, до года, года, да? да. Девчонки, Видно. вы тоже к нам в гости. Да? Что хотите сделать? Тихосмотр международный. А куда это вы? Какой тихосмотр? Куда вы собрались, принцессы? Буковель. Буковель? Да. Ну, заезжайте, делать. А как вообще узнали, что тут делают тихосмотр? Друзья что? посоветовали какие-то жены депутатов. Ты понял? Смотри, какая тачка заряженная. Ты смотри на них. Буковель собрались, поняли, папки просырать там. Мужья тут какие-то депутаты заряженные. Ну, смотри, там полный багажник бабланов. Ты шо? Ребята, кому надо тихосмотр, страховка, зеленая карта, Ангарская 19, в Ангар, 7, 7 километров, Одесса, ребята. Все. все. серьезно? Да, все. Поломаю. Слышь, а для дальнобойщиков, вот это, чтобы они когда спят, понял, за рулем? Тахографы? Да, тоже а, делаем. Да, устанавливаем и делаем тарировку. Я понял. Ребят, кому надо тихо смотри. страховка, зеленая карта, с выездом за границу, Ангарская 19, Авангард. 7 километр, Одесса. Ребята, велком, пацаны да. приехали в лес, Михалыча забрали. А ну сделайте мне Михалыча нормальное что? Да вот просто пошел! Пошел, пошел. у вас можно чай, кофе попить, покушать, а, что-то перекусить. Конечно, пока клиенты приезжают на техосмотр, идут пить кофе. Все для людей. Пока мы с клиент, допустим, только проснулся, собрался ехать в Молдавию, заехал 20, к вам на техосмотр. на техосмотр. на страховку, на зеленую карту. Так пока мы с машину делают, сколько стоит делать техосмотр по времени? Минут 20-25. Ну, а вы можете пока мы перекусить, оказывается, здесь чай, кофе, здрасте. А что возможно перекусить, если только проснулся с утра? Хотои, бургеры есть, да? Что еще? Чай, чай, кофе, ребята. Вот смотрите, все красиво, красненько. Вот девочка симпатичная. Подойди ближе, покажи. Возможно, девушка ищет серьезное отношение, надо спросить, не? Замужем, нет? Замужем. Глубоко. Ну давайте, что вы нам приготовили? Чаечек Чаечек. Натуральный. Натуральный. Чайочек. Я вообще люблю чай, чай вот это гринфил, гринфил чай, понятно? Но он не натуральный, он типа пакетиков пакетиках. Да, это натуральный. Натуральный чай. О, сейчас зима, надо натуральный чай пить. А сколько чаек такой стоит? 50, 50 гривен натуральный. А а что вот так, а так дешево? А что так дешево? Что так дешево? Так что, ребята, рекомендую. Заезжайте, автосеем, ну... страховка, тихосмотр, зеленая карта, бургеры, ходоги, чай, кофе. Хотел сказать еще серьезные отношения, но девочка говорит, что замужем. Ну, если что, имейте в виду, может есть подружки какие-то холостые. Я в лесу живу. Есть? Есть. Нема кому курицу падал, поняли? Курица. Я там порезал уже всю дичь нам. Что, такая да. Откуда такая шапка? Это легендарная шапка. Все нормально, шапка? А кужук что, плохой? Супер. Знаете, сколько этому кужуку? Нет. 50 лет как минимум. 50 лет. Это мой, мой батя носил, а моего бати деда. То есть пати уже, блядь, сколько? 20 лет нету. И плюс он носил лет 30. 50 лет где-то здесь кстати, вкусный чаек. А чем это вы чай сделали? Это шифровый. А, это натуральный типа, да? Меда не хватает. Мед есть, это типа туда идет. А если еще отдельно меда кидать можно, ложку меда. А сколько стоит все 50 гривен, ребята, на халяву, чай натуральный 50 гривен. Обычных пакетиках стоят 30-40 гривен, пакетиках на привозе 40 гривен, а тут 50 натуральный. Страховка, зеленая карта, бургеры, ходоги, что еще вы тут продаете? Кофе, чай, Разные энергетики есть, да? Если человек только проснулся, открыл глаза, собрался ехать где-то, блядь, за границу, по дороге заехал, тебе сделали тихо, зеленую карту, страховку, попил чай, кофе, блядь, бургер похавал и поехал себе за границу. Это по пути, седьмой километр авангард. Ангарская 19, блядь, ребят, не тупите. Правильно? Правильно. Заезжайте. Да. Будем рады. Сколько денег я должен задобалку сегодня? Это будет. Какая стоимость? Часть стоит 50 гривен, а добавку надо брать еще 20-30. Как это на халяву всех кормить или что? И что, а бургеры у вас почем вообще? 150. 150 гривен, это что, какой-то самый дорогой бургер? 150. а ходок вот это такой, типа, как на заправке, сколько стоит? 80 8? Нормально, 80 гривен. Вот с морковкой 90 вижу. А что это у вас латте 70, экспресса 40 гривен. 40 гривен экспресса, это что, 1 доллар, блядь? Что так дешево, экспресса 40 гривен. Напишите в комментарии. Обычно а без теплять экспресса стоит 60-70 гривен. Я вот залетел э, ангарская 19 авто 7, ребят. Пока мисс мою машину делают страховку, тихо, зеленую карту, с выездом за границу, Молдову. Можно здесь покушать, перекусить, правильно? Девочка такая, -то, блядь, между головкой. Потому что есть такие хитные, блядь, блядь обычно продавцы. Здесь девочка-то блядь. Может, возможно, она еще в поиск. А может, кто-то Передайте господи. привет мужу. Василий, привет. Василий? Конечно. Да они, они Тоже добряк. Вася, куколка, братуха! С днем рождения, с наступающим Рождеством Христовым, братуха! Жене можно доверять, видишь? Другая бы сказала, ну не знаю, в поиске, не в поиске. Это четко говорит, нет, я не в поиске, блядь. Ну что, братишка, это тебе не на твой катамаран, блядь, черноморский, еб твою мать. Это лайнер, Вася Круз.